Приветствую всех на своем канале, с вами Печник, нам Евгений. Сегодня будет видео про очередной объект, который мы начали. Это кассетный камин, обложенный кирпичом ручной формовки. Заказчик выбрал вот такой вот кирпич ручной формовки. Это мы, ребята, сделали за один день. 4 ряда забутовки и 4 ряда облицовки. За полдня работы положили еще 2 ряда, перекрыли, выровняли под. Оставили ее на ночь сушиться. 2 обогревателя. Ну, вроде так подсохло. Сегодня будем ставить. Поставили вот такие трубы 80 диаметра для подачи вторичного воздуха в камеру дожига. Наверх потом их поставим, чтобы каминчик не перегревался и дополнительно отапливал конвекционным воздухом. Вот такую красоту мы сложили. Может, кому-то понравится, кому-то нет, но так захотел заказчик. Так что всем пока, подписывайтесь, не забывайте ставить лайки и жмите на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.